Всем привет! С наступающим Новым годом! Сегодня 31 декабря. Пока дома готовят новогодний стол, я тут в гараже буду отдыхать, так сказать, с машиной. Вот это вот что такое? Что за скрип появился? По холоду поездил в минус 30, и вот такой скрип появился. Сейчас будем разбираться, что это. Сейчас затопим печку. На улице сегодня минус 27, в гараже минус 10. Сейчас будем топить. И разбираться с этим скрипом. Все, погнали. Полную закладку сделал. Снизу уголек. Полил масло. Газ у нас не загорится, потому что баллон холодный. Будем поджигать спичками. Вот такими. Так. Опа. О, какой едкий. Ну давай, вон, даже масло с бензином плохо горит. Гараж промерз, не топил уже столько, недели 3, наверное, или 2. Все, закрываем, ждем тепла. О, минус 10, ниже не опускается, хоть на улице, хоть минус 40, все равно тут будет минус 10. Но надо стремиться утеплять гараж, чтобы было минус 5. О, минус 10. С чего же мне начать-то? Ну, сейчас подождем, хотя бы чуть-чуть потеплеет. Будем разбираться. Одному, конечно, плохо тут. Кто-то должен качать, а кто-то искать, в каком месте скрипит. В прошлом году такого не было. Ну, сейчас будем искать, что делать. И печка загудела. Пошло дело. Ну, посмотреть там, что с дымом есть. А денек сегодня классный, но холодный. О, класс. Труба закапала. Магнитофон, конечно, сейчас не заведется. В минус 10. Все масло там замерзло. Попробуем запустить телевизор. В нем нет вроде масла. Говорят, нельзя включать радиоаппаратуру. Такой мороз. Ну, нам пофиг, у нас еще пару телевизоров есть. Очень сильно, охренительно! О, работает. Да, ребята, в следующем году ждите, как придет мне из Китая автономное отопление дизельное. Будем испытывать. Я вот уже собрал вот такой блок питания для нее на 12 вольт самодельный. Ну, можно с компьютера взять. Ну, вот такой собрал по-быстрому. Что-то открыть не могу. И будем испытывать автономку для отопления гаража. Ну, также ее можно поставить в автомобиль, там куда угодно. Дизельную. Обычный трансформатор, диодный мост, конденсатор и диод, который не дает обратно напряжение с аккумулятора. Схему выдавать. Все просто. Он будет подключен к автономке и параллельно будет аккумулятор стоять, чтобы автономка не остановилась. Ждем посылочку. Постараюсь сделать очень подробный обзор на эту автономку, начиная с распаковки и заканчивая всякими экспериментами по отоплению гаража. Температура в трубе у нас минус 1 градус. Запускаем наше отопление. Пошло дело. Так, температура начала расти. Минус 0,1, плюс 1 и пошла
по-быстрому набираться. 4, 5, 6, 10 и так далее. Но это мы все будем потом переделывать, потому что здесь уже встанет автономка у нас. У меня. Там внизу будет бак топливный. Здесь выхлоп будет, наверное, идти в печку. Ну там решим, как лучше сделать. Спустя 50 минут с минус 10 градусов 0 стало. А теперь я знаю контрольное время. Но это еще пока я дров наколол, пока туда-сё. Так что где-то полчаса прошло. Ну а так с прихода в гараж 50 минут до 0 градусов. С минус 10 в конце гаража. Ага. Естественно, в другой стороне гаража уже где-то плюс 10. Потом буду сравнивать уже с отопителем дизельным. Насчет скрипа подвески я понятия не имею, смогу ли я найти эту неисправность. Или она мне просто оттает и перестанет скрипеть. Потому что тут явно нужен второй человек, чтобы качал машину. Может, что-то и получится. Так что пока не знаю, как назвать это видео. Посмотрим. Просто отдыхаем в гараже. Активно. Поднял одну сторону, левую. Скрип исчез. Что интересно. Сейчас снимем колесо, посмотрим, что там. Ну, значит так. Все тут монтажкой прокрутил, проверил. И такое ощущение, но это не точно, что скрипит вот этот сайлентблок. Так, где он? Вот этот самый нижний. Как-то он не так выглядит. И он начал подскрипывать. Сайлентблока у меня такого нет. И сейчас вообще 31 декабря, где я его такой возьму? Я его смажу временно силиконовой смазкой. Вот такой. Ну так, брызну на него. И посмотрим, будет скрипеть он. Нет, это время, это мера временная. Советовать не могу. Потом при случае сразу же его еще сделаю диагностику подвески. Ну вот с помощью всяких монтажек я покачал, попробовал тут. Вроде этот сайлентблок. Тут их куча. Посмотрим сейчас, побрызгаем, что получится. А скрип-то исчез. Почти. Вот. Уже все исчезает совсем. Ну, как временная мера, нормально. Посмотрим, как дальше будет. Потом, естественно, заменим этот сайлентблок. Все, скрипа нету. Так что вот нижний скрипит получается. По крайней мере здесь у меня. Электрики у нас самые, прикольные. Взяли свет, отрубили. Просто так. Потом врубили. Потом отрубили. Потом врубили. Но если ты не знаешь, где что отключается, схему не смотришь, то нахер тогда вообще электриком работать. Ну, писец, короче. Но надо на всякий случай аккумулятор приготовить, автономное освещение, запасное, так сказать. А то они могут еще что-нибудь устроить. Здесь уже было вон. Сейчас 248 вольт, а было 300 в прошлом году, по-моему. Вот так вот, такие у нас электрики в кооперативе. На этом все. Еще раз всех с Новым годом. Мы сейчас будем пить чай. Вот чайничек закипает. А вам всего хорошего, здоровья, счастья и так далее. Главное здоровья. До следующего года.
Пока-пока. Это не электрики, блин. Это чудо какое-то, блин. Полно народу на гаражах, они свет вырубают, блин. Я не знаю. Слов нет, короче. Одни эмоции. Хоть чай успел вскипятить, и то хорошо. А свет мы сейчас раздобудем.